Вышла из строя система очистки воздуха. Возможные последствия для жителей – смерть. А, как быстро тратится заряд! Черт! Что делать? Прям все, что нужно для антенны, у меня есть. Наверное, пора выбираться отсюда. Так, меня напрягает эта катсцена. О! Черт возьми! Ой-ой-ой, дамы и господа, кажется, я окончательно заряжен на окончательное создание антенны. Напомню, мы выяснили нечто важное. Кто-то в городе, а именно какой-то типа шизанутый эльф, знал, что грядет страшная беда. Исходя из диалога между этими тремя, становится понятно. Да, бункеры поставили из-за подготовки к войне людей и эльфов, но есть и причина, которую опять же пытался донести до горожан какой-то типа шизанутый эльф. Но мы-то понимаем, что он был далеко не шизанутым. Как много жителей ему поверили, узнаем, если найдем хоть какой-нибудь бункер. Вперед за антенной! А вообще, всем привет, дорогие друзья, я Ложка. Добро пожаловать в точку невозврата. Поехали! И снова всем привет, дорогие друзья, я Ложка. Добро пожаловать в точку невозврата. Сезон, в котором мы, казалось бы, создаем антенну. А если серьезно, то подвалы, дети без скафандров, воспоминания, обсуждение войны и непонятного якобы шизанутого эльфа. Все это приводит нас к пониманию, что без других бункеров мы далее не продвинемся. Нам нужна эта чертова радиолокационная антенна. Кустарно изготовленная. Должна работать. Должна же... Ну, надеемся. А вообще, друзья, у меня прямо в начале серии шикарные новости. Оказывается, скафандр, который все это время мы используем с первой серии этого сезона... Итак, утро. Снова эти гудящие лампы и шум системы Уткар. Подумать только, я действительно привык к идее, что этот бункер мой дом. И я привык к этой идее раньше, чем узнал, что здесь произошло. Ладно, это ничего. Зато я чувствую, что сегодня мой день. Я же смог узнать, в каком мире нахожусь, а значит смогу и все остальное. Сейчас вот доделаю антенну, найду выживших, и все наконец-то станет понятно. Осталось только разобраться, где искать оставшиеся ресурсы. Да, это все правильно, но хорошие новости. Оказывается, прокачка нашего базового модуля прокачивает скафандр. Но прокачивает его, скажем так, базово. Типа, да, на скафандре все еще написан уровень 1. Но мы его надеваем. И прямо сейчас сравните, как тратится заряд с первой серии этого сезона и с этой серией. Во, видите? Насколько же медленно стало тратиться и насколько быстро было. Разница колоссальная. И это при том, что у меня скафандр все еще 1 уровня. Просто мы улучшаем базовый модуль. Давай-ка, наверное, сразу проверим, что там надо для 4 уровня. И это... А, подожди, реально? Высоковольтный кабель, ну это есть. Бункерная обшивка Easy. Тут даже опыта нужно меньше, чем в предыдущий раз. Дозатор предметов, вот это, наверное, самое тяжелое. Опять нужен электронный компонент. Но у меня он есть, поэтому не проблема. Наверное, сейчас самое тяжелое это опять же еда. Потому что сколько бы я ни выращивал эту капусту, какая разница? Она же все равно портится. Короче, в любом случае кушаем. Так, ладно, все, хватит, Ложка. Надо подумать, как градостроитель. Обычно в городах в центре располагается деловая или историческая часть, да. Потом вокруг идет элитное жилье, а дальше уже промышленные и спальные районы. Это, конечно, не всегда так, но чаще производство пытаются перенести из центра, чтобы воздух не загрязнялся. Я уже выяснил, мой бункер явно не в центре. Я обошел почти все здания вокруг. Но... Черт. Город не может обходиться без промзоны. А значит, промзона должна быть на другой стороне города. Наверняка там есть промышленный сектор. Склад, завод, цех. Если я пойду туда, то, возможно, найду нужные детали. А после создам антенну. Но... Блин. Надо постараться найти максимально безопасный путь. Мой костюм не выдерживает толком даже 2 уровня опасности. Было бы здорово как-то улучшить его. Но пока таких технологий я не знаю. Могу разве что увеличить длительность заряда. Это, кстати, полезная мысль. Ну я могу в целом. 4 уровень не такой дорогой. Так, бункерная обшивка. Вот это что такое? Чего? Камнерез нужен? По сути, это какое-то темное бревно, которое делается в коптильне. Реально?
Ой, первый раз такое делаю. Ладно, камнерез, далее доски. И что, просто закинуть? Нет, нажать? А, да, вот нажимаем. И полочки. Ой, так тут оказывается разная мебель. Но нам нужно вот это, ровно 16. Спасибо. Блин, жалко, что за это опыт не дают. Объединяем со всем остальным и... бам! Улучшение. Да, ох, нифига себе! Слушайте, что-то я прям разогнался. Но я явно это не зря сделал, правильно? Там цветочек даже появился, видел. Ну теперь-то костюм, наверное, прям бомбочка. На уж. Я знаю более-менее безопасный путь до вышки связи. Наверное, если я пройду примерно столько же дальше, в другую часть города, и погуляю где-то там, то, может быть, смогу найти необходимые спирали? Звучит как неплохой план. Черт, кого я обманываю, это ужасный план. На каждом этапе столько всего может пойти не так. Если мой костюм разрядится, когда я буду там, на другом конце города, где гарантии, что я смогу доползти до бункера? О, привет. Что, пришел сказать, что если все пойдет не так, то ты спасешь меня, да? Если нет, то я бы предпочел, чтобы ты исчез, если честно. Я и так на взводе, а твои непонятные появления не способствуют моей стабильности. Ледяной взгляд смотрящего ничего не выражает. Да, понял. На мои пожелания тебе, как обычно, плевать. Зачем ты вообще тогда исчезаешь? Зачем появляешься? Ждешь удачного момента забрать меня в свою тюрьму за то, что я переместился во времени? Знаешь, у меня нет никакого желания пытаться интерпретировать твои гляделки. Раз других идей нет, ты тоже ничего не предлагаешь. Придется осмотреть новые территории города. Надеюсь, мой костюм выдержит путешествие. Выдержит, но не выдержит холодрыгу, который дает смотрящий, черт возьми. Реально, я чуть не окоченел. Если смотреть на него, то, да, становится холодно. Если взгляд отвернуть, то в целом нормально. Ладно, я тогда вот это, наверное, возьму. Сейчас немножко согреюсь и на всякий случай возьму еды. Да, я понимаю, что сейчас это единственная пища, которую я могу употребить, а все остальное превратится в гниль. Но, тем не менее, это хоть что-то. Фу, все, нормально. Погода хорошая, костюм заряжен, я сыт. Что же может пойти не так? Знаешь, Лолошка, кажется, я знаю, что может пойти не так. Мы не взяли батарейки. Экстренный аккумулятор. Вот теперь 100% выходим. И как быстро у меня тратится... Уху-ху, как медленно. Реально, заряд прям супер медленно тратится. Но мне нужно в ту сторону. Вышка где-то там. Итак, сейчас наиболее безопасным путем до вышки. Потом от вышки дальше. А там... ладно, просто посмотрим по ситуации. Согласен. Все будет нормально, не парься. Не, ну главное, опять же, консервы. Если найду хотя бы одну... Вот, кстати, партиклы показывают, куда бежать. Найду хотя бы одну консерву, будет шикарно. Главное, что мы взяли аккумулятор, отмычки, кирку. И все эти вещи явно, если что, мне помогут быстро откуда-то выбраться. Или, наоборот, задержаться. Так, ничего, родная. Скоро мы тебе последнюю антенну поставим. Не волнуйся. А там и выживших найдем. Давно пора пробраться в новую часть города. Это что, туда? Блин, вышечка моя вышечка. Так, вот это все я смотрел. Погоди! Тут можно же подняться наверх. Это, конечно, не очень удобно, потому что надо вот как-то цепляться за решеточки. Ага, я не знаю, ну, на всякий случай посмотрим. О, серьезно? Не зря. Реально не зря. Аптечка, спасибо. С высоты птичьего полета я не вижу никаких партиклов. То есть, вроде как... не, партикл. Вот. Так, а куда он ведет? В ту сторону или в ту? Просто я, знаете, очень боюсь там 2-го, 3-го уровня радиации. Вот если я сейчас туда пойду. Где партикл? Вот он, партикл. И чё, куда ты ведешь-то? Во-во-во. Так, ты погляди, какая красота. Подожди-ка. У меня тут как раз отмычечка-то набралась. Ова! Сейф с драгоценностями? Слушайте, вот золотая монета звучит как что-то, что мне понадобится. Стопка золотых монет. Просто золотая монета. Ладно, я это все возьму. Хотя, подожди, а зачем я это беру? Чё я туплю? Пусть это пока что здесь и лежит. Потом заберем. То, что здесь есть листовой металл, это шикарно. Но все, мы просто запомним. А теперь побежали вот сюда. Так, пока первый уровень. Радиации нет. Страшно.
Вот тут еда, может быть, консервы какие-нибудь. Здесь продавали ювелирку. Это не продуктовый, но при этом взять нечего. О, медпакет. Еще аптечка, спасибо. Эй, ребята, всем привет. О, спасибо, спасибо за еду, спасибо за всякие металлы. А есть тут консервы какие-нибудь? У меня просто капуста скоро все того. Парсиклы тем временем показывают куда. А, так подожди. То самое городское здание, где мы были в предыдущей серии. Но Лолошка хочет пробежать дальше. Вон, партиклы показывают еще вперед. Что-то прям вообще паника, на самом деле, от того, что мы так далеко от бункера уходим. О, опасность 3-го уровня. Мой костюм долго терпеть такое точно не сможет. Значит, либо налево, либо направо. Либо налево, либо направо. Ой, а какая разница? Не, ну пойти назад мы не пойдем, потому что зачем? Давай направо? Тут выбор, как монетку подкинуть. Пока не проверю, не узнаю. А, мы катсценой пойдем. Давай, Лолош! Да, смотрящий, привет. А куда мы в итоге убежали-то? Я сейчас не пойму, где мы находимся. Да ладно. Неужели мне наконец-то повезло? Я действительно нашел промзону. Так, и у меня еще заряд есть. Блин, жалко, что никто не подскажет, куда именно идти. Ничего. Мы убежали. Вот, блин, у меня даже карты нет. Где бункер? Мы находимся, ну, типа, далеко. Кстати, это здание выглядит довольно индустриально. Трубы, ангар. Такие я еще не обыскивал. Может быть, все-таки повезет. Попробую заглянуть внутрь. О, так, отлично. Лолошка сам додумался, куда идти. Ну, подожди, вот это вот. О, 4-й уровень! Фу, минус 10% за 2 секунды! Это просто... Бляха-муха, ладно. Сухие листья зеленого чая. Хорошо. Не свежие, но поедим. Сытость, правда, не то, что восстанавливает, но ладно. Так, давай, куда? Вот здесь? Привет. Игрушечная крыса. Блин, ничего не осматривается. Ну вот это, наверное, можно поломать, я правильно понимаю? По-моему... А, у меня стальной кирки нет. А, черт! Где же мне стальную кирку-то взять? Привет. Что-то тут работает. Hello? Уф. Жесть какая. А тут есть медные спирали или что-нибудь крутое? Качество, бла-бла-бла. Нажмите твердый знак. Пром, зельеварка, статус, выкл 2.67. А, ну вот сундук, кстати. Медный слиток. Железо по-любому забираем. Прям при любых обстоятельствах железо берем только так. Еще железо, хорошо. Алюминиевый слиток, высоковольтный кабель, ну допустим. Далее у меня тут уже гниль появилась, что-то поломалось. И тут можно подняться. О, интересно. Всем привет, ребят. Что это? Бандана? Блин, слушайте, лекарства как-то меня закидывают лекарствами. Меня немножко это уже начинает напрягать. Зачем? Зачем мне так много лекарства? Мне что, бить хотят? Вообще, Лолошка прокомментировал здание с трубами. Может быть, здесь можно как-то обойти? Пока что я вижу первый уровень радиации. На всякий случай, ну мало ли. Да, смотри, там реально что-то есть. Ой, картина какая-то. Здание... с сундуком. Да, я понял. Короче, наверное, мне нужно пройти здесь, и там будет какая-то дверь. Но я опять же не упущу возможности посмотреть всякие ящики. Да, смотри, высоковольтный кабель, свинец. Олова не надо, лампу берем. Да, вот здесь можно подняться наверх, поэтому мы обязательно это делаем. Привет, ящик. Уф. Фига себе, сколько досок. Я, конечно, не знаю даже, куда это сложить, но давай, наверное, вместо грецкого ореха. Короче, какое-то лекарство тоже пока что уберем. Здесь еще доски, еще железо. Благодарю. О, консервированный суп, нямка. А это еще что такое? Прошу прощения. Ой, что это? Горючий 2. Так, то есть, если меня подожгут, то я буду гореть жестко, да? Ладно. Это что-то интересное. Я, честно говоря, даже захотел узнать, что это. Верстак ставим, ведро бахаем. И это биодизель. Надо запомнить. По-любому надо запомнить. Ведро даже специально здесь оставлю. Больше в этом здании я ничего не нашел, никаких проходов. Так, а если обойти, кстати, с этой стороны? Опа. Ой. О, все так аккуратно, будто рабочие разошлись на обед. Ладно, ищем эти проклятые спирали. Может быть, кстати, внутри такого станка найдется спираль? Они же не только для антенн используются, правда? Слушай, да, ну ё-моё, а чё пила такая шумная? Капец, мне страшно, она же меня по-любому разрежет, да, за секундочку? Пипец. Вот это возьмем.
Это заберем. Тихо, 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 пила. Не пугай меня так. Медная спираль. Еще раз. Может быть, внутри такого станка найдется спираль? Какого станка? Вот этого? Я вижу, что оно ломается. Оу! Ладно, окей. Это намного круче, чем я представлял себе. Где спираль, спираль? Какая-нибудь спираль? Нет? Не повезло, не фартануло. Я просто вижу, здесь много годноты выпало. Моток средневольтного провода. Это делается с помощью электрума. А у меня такого тупо пока нет. Да, наверное, все-таки консервированный суп мы съедаем. И смотрим, что у нас еще здесь. О, боже, как много годноты. Ладно, прости меня, аптечка. Мне придется с тобой попрощаться. Ровно так же, как и с изумрудами. О, стальная пластина и куча стали. Офигеть. Как бы я хотел это все унести, но у меня просто проблема с местом. Конденсатор по-любому берем. Это редкая штуковина. Здесь он... О, спираль! Что? Батюшки! Стоп, стоп. Место. Сейчас, свинец, прости. Спираль. Бога ради. Поверить не могу. Это действительно медная спираль. Так, сколько мне там нужно? Уверен, тут хватит станков. Надо только поторопиться. Блин, ты так говоришь, как будто до этого не находил спирали. Мы 2 спирали нашли в подвале. Ну, кстати, помните, у нас был выбор либо пойти в подвал, либо не пойти. То есть, получается, если бы мы не пошли, то мы бы не нашли 2 спирали. В любом случае, давай-ка на всякий случай, наверное, реально поломаем. Или потом. Или сейчас, или потом, или сейчас. Прости, высоковольтный кабель, прости, железо. Обязательно используем экстренный аккумулятор. Спасибо. Урановая пластина, это явно дорого. Оставляем. И ломаем еще один механизм. Бога ради, дайте мне на все это, про все место. Как много годноты! Я не могу в это поверить! Ладно, я пока, наверное, прям все сложу в этот сундук. Я уже не могу думать, что оставить, а что нет. Даже катушка выпала, которая, по-моему, используется, вот, в суперконденсаторе. А еще выпал стальной корпус, 2 штуки. Давай тогда мы возьмем то, что точно понадобится. Катушка, стальной корпус, медная спираль. Далее, если я поломаю, например, вот этот станок, выпадет что-нибудь интересное? Да, конечно, как может не выпасть, ты погляди на это. Даже тяжелый металлопрокат. У меня даже сундук заполнился. О чем тут говорить, когда сундук переполняется? Нам нужно 2 место для хранилища. Вот, найдено. Уберем пока что кирку сюда. Уберем фотоаппарат, наверное, черно-белую пленочку. Да и в целом все, что мне мешает подбирать другие вещи. Уточка. Кстати, я заметил, что эти уточки просто... О, уточка. Что, блядь? Я по ним мог нажимать? Охудеть! Просто коллекционный предмет 1 из 100. Чего? Реально? Прикольно. А я еще как раз хотел сказать, что они постоянно везде раскиданы. Я их вижу просто на каждом шагу. Прикольно. Подожди. И поставить обратно уже не могу. Я ни в одном сезоне такого не помню, чтобы мне дали что-то вот такое коллекционное. Ладно, в любом случае, можно еще станок поломать. Давай! Я, сейчас буду самым богатым. Все убираем. Так, подожди, а что ложка-то сказал? Уточка. Ты продолжишь? Забавно, что именно утка-помощник оказалась моим первым и единственным собеседником. Ну, если не считать Джона. Возьму с собой эту уточку. Поставлю на полку. Блин, это вау! Прикольно! Мне так пока что нравится вот эта вся геймплейная механика, все эти геймплейные плюшечки, финти-плюшечки в этом сезоне. Могу нахваливать, походу, бесконечно. Короче, как вы понимаете, у меня тут проблема-дилемма. Я хочу взять все, потому что все это годнота, но места тупо нет. Ой, погоди, а это тоже можно поломать, да? Ой, блин. Ну... Нет, ладно, я пока, наверное, вот это ломать не буду. Или... Нет, я буду, конечно! Шо я туплю? Это никому не понадобится! Сюда! То-то же! Почти 3 заполненных хранилища! Ну вот теперь я точно должен понять, что мне нужно взять. Стальной корпус без исключения берем. Катушка медного провода. Создается в целом легко при помощи... Вот таких вот всяких других катушек. Поэтому с каждого сундука мы берем абсолютно все, что добыли. Итого 14. Найс. Так погоди, я и вот это могу поломать, да? Долбаные бензопилы, а ну-ка хватит. Не шуметь. -1 и еще 1. До свидания. Мои уши сейчас в кайфе. Я так устал это слушать. Но получается, сейчас у нас будет еще больше сундуков забитых. Я правда не знаю, как это все потом в бункер переносить. Типа, это
1000 ходок нужно сделать. Итак, еще раз. Моток низковольтного провода берем. Стальной корпус берем. Катушка, медная спираль забираем. Конденсатор на всякий случай. Далее, по-любому, тяжелый металлопрокат. И я бы на всякий случай забрал всю сталь, которую здесь найду. Не стальную пластину, наверное. Хотя нет, стальную пластину тоже. Ну, грех не взять сталь, ребятушки. А, и фотоаппарат надо тоже забрать. Сталь берем, сталь берем. Вместо железной пластины берем просто железо. Остаются только мотки высоковольтного провода. Смотрите, не высоковольтный кабель, а именно моток высоковольтного провода. Это немного другое. Так уж получается, что этот моток нужен для катушки, а катушка для суперконденсатора, который позволит сделать радиолокационную антенну. Ощущение, что я взял все, что мог. Ну, то есть не то, что все, что мог. Кажется, я все собрал. Да, вот. Мне тоже кажется, что прям все, что нужно для антенны, у меня есть. Наверное, пора выбираться отсюда. О, так обидно, конечно, все эти вещи там оставлять. Это просто капец, беда. Так, меня напрягает эта катсцена. Что такое? Черт возьми! Что происходит? А, черт! Фу! О, живой! А почему мне так не везет? Сначала меня завалило в подвале, теперь тут! Но в этот раз меня еще и чуть не придавило. Если бы я не услышал скрип перекрытий. Да уж, если бы не услышал, был бы уже мертв. К счастью, стены здесь не крепкие, и я могу просто проломить их. Поэтому завал меня не сильно задержит. Да нет, Лолошка задержит. Подожди, а что происходит? А что происходит? Подожди, смотри, меня двигает. Смотри, я ничего не делаю, ребята, клянусь, я ничего не делаю, меня двигает. Что происходит? Ладно, я не знаю, вообще ничего не вижу, кстати. Какая-то резко пустыня началась. Так, давай-ка, наверное... Что? Подожди, а где мои вещи? Это какое-то другое здание. Стоп! Я в другом месте! На всякий случай хочу проверить. А мои вещи-то остались? Мои вещи... Во, мои вещи остались, да. То, что мне нужно проломаться, это, получается, надо взять кирку, да? Сейчас, давай экстренный аккумулятор. А, подожди. А, это, наверное, просто визуальный баг, у меня заряд не показывается. Я сначала подумал, что у меня просто заряд бесконечный. Ну тогда, наверное, я экстренный аккумулятор использую 2 раза. Все, заряд 70%. Железную кирочку берем. Куда тут идти? Что там за звуки, бога ради? Ощущение, как будто там жесткий ветер. А, ну естественно. Начался настоящий пылевой шквал. Великолепно. Как будто мне было мало неприятностей. Черт, надо выбираться отсюда да побыстрее. Костюм вроде бы справляется, но электроника отключилась. А, это не визуальный баг, то есть реально отключилась. Я теперь не вижу заряд. Понял, хорошо. Реально, это просто шторм какой-то. Давай, Лолошка, у тебя все получится. Тебе нужно донести эти вещи. Надо создать эту долбаную антенну. Прошу тебя. Так. О, добрался. Я добрался. Живой. Немедленно, срочно, немедленно ставить костюм заряжаться. Это писец. Сейчас, да, конечно. Я, наверное, вот это сейчас уберу, да? Фотоаппарат. Далее нагрудник. 0% заряда-то, по сути. Нет. Нет, только не говорите мне, что что-то опять сломалось. О, нет. Лолошка, тебе что, тяжело дышать? Какого черта? Нет. Нет. Что? Тепличный модуль, воздух. Внимание! Вышла из строя система очистки воздуха. Необходимо срочно отремонтировать кислородный генератор. Он расположен в верхней части надземного вакуумного отсека Уткар. Ваше бездействие приведет к отказу кислородозависимых систем и неизбежному проникновению внешней среды во все модули бункера. Возможные последствия для жителей: асфиксия, тошнота, головокружение, кислородное голодание и смерть. Да, я понял. Так, ладно, хорошо. Главное, не паниковать. Что там говорил помощник? С модульной системой справится кто угодно. С прошлой поломкой я же справился. Значит, и с этой справлюсь. Надеюсь, костюм успел подзарядиться. Надеть. А, как быстро тратится заряд! Черт! Что делать? Плевать. Выходим. Здесь медленнее тратится, да? Да. Здесь заряд даже медленнее тратится. Проклятая пыль!
Уверен, именно из-за нее полетела система очистки воздуха. Почему, в каком бы времени в Архее я не находился, он все время пытается убить меня? Это точно мой родной мир? Да слушай, если тебя пытаются здесь убить, конечно, ты посмотри, какая здесь метель. А как мне починить это все? Если у нас поломалось где-то здесь... Вот. Очистка воздуха. Возможно, она где-нибудь, кстати, на крыше. Сейчас проверим на всякий случай. Привет. Вот. Починить кислородный генератор. О, вы издеваетесь, высоковольтный кабель. Вы издеваетесь, у меня нету этого! Черт, это именно то, что я не взял. 24%. Сейчас побудем героем, ребят. Надо поесть еще. Пожалуйста. Мы выживем, Лолошка. Мы просто обязаны выжить. Все будет хорошо. Тут очень быстро тратится. Понимаю. Берем. Все. Сталь. Как хорошо, что я взял сталь. Как же хорошо. Я просто обожаю себя. Все нормально. Далее, наверх. Долбаная метель. Успокоимся. Сейчас всего лишь один провод починит всю систему. Починить. Все, вроде бы починил. Так, здесь больше ничего. Здесь на всякий случай запустить вентилятор. О, все-таки не зря проверяю. Запустить вентилятор, хорошо, второй. Далее какой-нибудь, вот еще, третий вентилятор. Ой, вот это как будто какой-то... не, нормально. Так, это был четвертый, и все, да? А вот еще пятый. Шестой. Все? Получилось. Надо срочно пойти проверить. О, ребята, я вообще в шоке с этого сезона. Меня тут реально все пытается убить. И это так круто сделано. Типа, я, наверное, впервые доволен тем, как меня пытаются убить. Сори, но это правда круто прям. Мне доставляет удовольствие, как меня тут шмонают и пытаются в грязь лицом закопать. 11% заряда. Все? Оно работает? Боже, оно работает! Муа, бункер! Муа, мой любимый! Муа! Как же я тебя люблю, Уткер, спасибо за помощь! Какая у меня паника тут реально на ровном месте начинается иногда. Так, кстати, вот эти полочки. О, получить награду? Я, кажется, понял. Это вот эти уточки. Типа я могу... Сейчас. Да! Реально! Резиновая утка. Знакомое лицо, мой единственный собеседник. Так, теперь давай проверим, что утка расскажет. Система восстановлена. Уровень загрязнения воздуха незначительный. Фух, ну и слава богу. Ура! Мне будет чем дышать. Как легко, оказывается, меня порадовать. Фух. Ладно, пока наконец наступило затишье, нужно заняться антенной. Наконец-то я собрал все необходимое. Да, кстати, точно. Нагрудник снимаем, заряжаем. Типа, мне сейчас нужно просто это объединить, да? Вот, суперконденсатор. Электронный компонент, я помню, у меня где-то там валяется. Ну, и, кстати, у меня 1250 опыта появилось. Откуда? Или может быть за уточку, кстати. Может быть реально за то, что я нашел утку. Ладно, если что, потом узнаем. Главное, электронный компонент. И, кстати, катушка высоковольтного провода у меня, оказывается, уже была. 9 медных спиралей. Пипяу, чикиряу, спасибо. Значит так, объединение пошло. И та-дам! Суперконденсатор. Никогда еще не был счастлив обычному крафту. Вот настолько сильно счастлив. Я тут реально прям чуть ли не плясать готов. Возможно, по моему голосу не скажешь, но я пипец доволен. Далее медные спирали, суперконденсатор, стальной корпус и тяжелый металлопрокат. Вот оно, радиолокационная антенна. Ну-ка. О, нифига она огромная, оказывается, какая. Я-то думал, она маленькая. Она прям, ну, здоровая. Не зря мы все это собирали, не зря. Мне очень нравится, на самом деле, как сценаристы в этом сезоне подходят к... Что такое? Что ты понял? Короче, как сценаристы подходят к масштабам. Типа, какие-то предметы, они теперь уже не просто какие-то вещи, которые я там могу взять в руку, да? А они буквально как огромные 3D-модели. Выглядит вообще не так, как антенны на вышке или антенны на картинках в книге. Как же я надеюсь, что она сработает. Но проверять в такую погоду я точно не смогу. Хотя бы бункер теперь справится. Фильтр-то обновлен, да? Все, плевать. Мне нужен отдых. Нервы и так на пределе после сегодняшних событий. Зато я сделал 2 больших шага вперед. Починил фильтры бункера и закончил антенну. Завтра попробую включить ее. А также попробую найти другие бункеры, в которых обязательно будут выжившие. И все будет обязательно хорошо.
Да, обязательно, ложка, обязательно. Вообще, я невероятно надеюсь, что вещи, которые я оставил в тех сундуках, я смогу забрать. Потому что там так много годноты, так много. Да мы же сможем прокачать все, что угодно. Пока что остатки куда-нибудь сюда. Черно-белая пленка, фотокамера. Стоп. А где фотокамера? Нет, а куда я дел камеру? Нет, не говорите, что я ее где-то там оставил. Нет. Пожалуйста, скажите, что она здесь. Да, все. Фотоаппарат. Фу. Так, вообще, мне нужно сейчас еще придумать, как бы решить проблему с едой. Опять, видимо, за капустой идти. Ну, а что поделать, погнали. Здравствуйте, опять 64, меня радует, что это каждый раз именно такое число. Кушать можно бесконечно, хоть и долго. Давай также на всякий случай проверим медотсек. Если я сейчас зайду, у меня мозги восстановятся. Я просто задавался этим вопросом еще в предыдущих сериях. И в итоге... Нет? Блин, нет, это так не работает. Только тело восстанавливается. Ну ладно. У меня сейчас есть 1 очко генома. Можно на что-нибудь потратить. Вы передвигаетесь на 20% быстрее, если не носите броню. Да. Все. И... Во! Имба! Не зря прокачал, ты погляди, какой быстрый теперь. И в итоге это не скорость, то есть это просто именно баф персонажа. Но если я надеваю костюм, то получается я замедляюсь, правильно? Ну-ка. Да, я немножко замедлился. Обидно, конечно, но в пределах бункера я теперь буду быстрый. Это прям очень удобно. Радиолокационную антенну уберем куда-нибудь сюда в инвентарь. Далее, надо что-то сделать с этими вещами. Например, разложить их. Если что, пока что медная спираль больше ни для чего не нужна, но ощущение, что может пригодиться, раз мне дали так много. Ну, либо, знаете, там, с запасом, если потеряю. Эй, Уткар, привет. Я хочу посмотреть, что могу сделать. Видите, 1. Метеомодуль. 2. Модуль переработки. 3. Модуль пищеблока. 4. Исследовательский модуль. Во, модуль пищеблока. Еда, мне нужна еда. Так, железо. Вот железом, кстати, решили проблему более-менее, добыли много. Далее, лампа есть, кислородная труба и водопроводная труба есть. Высоковольтного кабеля у меня теперь закачаешься как много. И мне надо только, ну не знаю, бункерная обшивка, наверное. Но это опять много железа, то есть все-таки железа мне не хватает. Вот самое обидное, как бы много я не добывал, у меня сейчас 28. Ах, мне нужно примерно стак. Или 1,5 стака. Короче, что будет, когда мы установим радиолокационную антенну? Найдем ли мы другие бункеры? Найдем ли мы других выживших? Узнаем уже очень и очень скоро. Если точнее, в следующей серии. Не забывайте, пожалуйста, подписываться. Не забывайте ставить лайки. Как вы понимаете, грядет нечто важное. Спасибо большое за вашу поддержку. Я в который раз произнесу. Благодаря вот этому замедлению Ютуба, скажем так, или вопреки замедлению Ютуба, люди как будто скооперировались и на вот эти просьбы про подписку и лайки начали больше реагировать. Спасибо вам большое, ребят. Правда, огромное спасибо. Но если вдруг вы все еще не подписаны или вообще там ни разу лайк не ставили, надеюсь, вы будете тем самым человеком, на которого тоже снизойдет это озарение, что... Только благодаря аудитории YouTube еще жив. Благодарю в 3-й раз. Ну а если вы здесь впервые, то можете еще и позвать друзей. А с вами были Ложка, пустыня, нехватка кислорода и, наконец-то, антенна. Всем удачи, всем пока. Пока-пока-пока. Пока.